ты ее, господи. Оборота, ведь еще полтора года назад Пашин был таким загрозным, постоянным игроком национальной сборной России. Правда, в чемпионат мира не попадал, но в европейских турах участвовал постоянно. Так что вот такая судьба. Ну тут еще машину украли, да, угнали. Да, Порш угнали. Да, но, говорит, это надо... Опа. Попал, блин. Что ж, ай-яй-яй. Гори твою маму, блин. Куда ж ты, блин? Где солнышко находится? О, блядь, колеса как разлетелись. Оба, бух. И вперед. Альбома Леди Гаги «Арт Поп». Интересно, что певица обещала поклонникам представить список песен еще неделю назад, но не смогла сдержать слово. Гага объяснила... Оба! Ни хрена себе. Этот на красный ехал, да, получается? Конечно, он летел на красный. Охренеть. Вот это мы водили, походу, досталось. Ну, у тебя есть, если что, запись даже. Не, Чужая стая спиной. Блять, ты урод, что ли, сука? ну что, придурок, смотри. Смотри, из-за придурка, блядь. Вот. И поехали мы с ним. Волхов. Ой-ой-ой. ДТП. Все. Сохраним. Записал. И пустил шум. Швейк закричал ему вдогонку: «Так можно позвонить господину обер-лейтенанту, что все в порядке?» «Немедленно буду с 10 солдатами на складе», — ответил Солодов, уже подойдя к бараку. А Швейк... Только где же пятый? Это была последняя мысль. Сзади что-то сильно ударило в затылок, и...
туда. Пропустил деда. Нахуй ты его пропустил? Все, ты виноват. Нормально? Колеса.